что сам хотел предложить. Итак, дежурный утренний рапорт. Скорее ночной, не утренний, Саша. Верно. Для утреннего я слегка припозднился. Не по своей вине. Это все Диен. Вот видели бы вы Сашу в бою. Да, как он отогнал от меня пару Диен, показал себя храбрецом. Я перед тобой в долгу. Благодарю, Фуль. Но я бы не стоял сейчас здесь, если бы не вы. Это я вам жизненно обязан. Но не мне, мы твиты. Может, не помнишь, но ты спас меня от крокодилов еще львенка. Я-то не забыл. Да. Помню, тогда мы едва спаслись. Впрочем, довольно воспоминаний. Нас ждет утренний рапорт. Да, докладывай, а то уж скоро рассвет. Все началось этим утром. С того, что Кайо ловко выручил душу. Сир, антилопа, застрявшая в дереве, уморительно. Затем я приступил к осмотру луговых троп, где и наткнулся на